Майстриня Олександра Бородіна сьогодні на студії розкаже нам багато цікавого. Саша, добрий день. Здравствуйте. Ви принесли до нас своїх дітей, так свої творіння. Вони пухнасті, чудові, дарують такий справжній яскравий настрій. Так, що сьогодні будемо робити? Сьогодні я предлагаю зробити інтер'єрну композицію, яка може народження просто близькому чоловіку. либо окрести інтер'єр в домі любов. Так, що це буде? Сначала я предлагаю сделать небольших птичек, текстильных. Маленькие такие текстильные птички, которые может сделать даже любой ребенок, который еще не держал в руках, можно сказать, там и ножницы. А потом этими птичками мы будем украшать венок, который, собственно, будет составлять нашу интерьерную композицию. Так, это этап для тех, кто планует створювать ось таких гарных так, так, чудовых да. тваринок. Да, предлагаю начинать с простого, а дальше уже переходить к более сложным игрушкам. Для создания птички мы будем использовать заготовку бумажную, это будет у нас служить выкройкой. Это птичка, мы да? так птичку так да, схематично. схематично. Да, птичка очень простая, это в принципе может быть и звезда, сердечко, ну, у нас будет наша композиция нести некую смысловую нагрузку, поэтому мы все-таки делаем птичек. Птичка очень простая, можно нарисовать от руки, можно распечатать заготовку. Да, нам да, будет знаете если что-то не Да, найти и распечатать. Используем э, ткань, лучше использовать натуральный хлопок. Цвет выбираем в зависимости от задумки нашей идеи, ну и от предпочтений, от интерьера, может быть, либо от, если вы собираетесь кому-то дарить, может человек любит какие-то цвета определенные. Ткань мы е, используем изнаночную сторону на нашу ткань. Мы кладем выкройку, если можно так назвать, и просто обводим контуры выкройки на ткани. Мы можем використовувати и ручку оливецу, тому що цю частину не будет видно. Не будет видно, да. какая можно использовать мелки, но так как у нас э, наша игрушка будет маленькой, а, как правило, у мелков э, ну, широкая поверхность да не будет не сильно удобно. Хотя сейчас уже есть специальные фломастеры для кройки шитья, которые исчезают вот текстильные, можно использовать их. Тобто, якщо ми щось тканину, як ваші, ваші іграшки, то есть, если мы будем работать еще с такой пухнастой тканиной, как ваши ваши игрушки, то мы будем использовать уже не ульевец, а Лучше специальные марки, да, фломастер, да, да. которые специально для ткани. Сейчас уже есть даже материалы для искусственного меха специальные, материалы, которые и видны и которые со временем исчезают. Чем не пошкодит? Да, да. Нам нужно две зеркальные заготовки, чтобы они отражались, для того чтобы мы могли соединить. У нашей птички было две стороны. Дальше мы складываем, вырезаем. Вот я показываю одну заготовочку только. И э, с отступом пол сантиметра 7 миллиметров, э, Ну, зависит от того, как кто будет сшивать. Можно э, шов сделать на швейной машинке, можно и вручную. Я сначала вырезаю крупный фрагмент, чтобы потом легче было. У большинства своих игрушек выше шиете руками, или все-таки машинка вам помогает? Машинка очень помогает, да. Мелкие игрушки я сшиваю руками, потому что их нужно потом выворачивать, их нужно наполнять. А более крупные, конечно, удобнее сшивать и швидше использує машину. Я пам'ятаю из попередніх наших ефірів, что у кожної іграшки є сердечко, так? Це да. ваша особливість. Что вы зашиваєте да, в кожній да. іграшці? Да. ну, каждую игрушку стараюсь делать в хорошем настроении, продумывается заранее, как она будет выглядеть, вот основная идея продумывается. Поэтому, наверное, для того, чтобы игрушка несла какие-то позитивные эмоции, дарила радость человеку, нужно только с хорошим настроением, вот с хорошими мыслями и с мыслями о создаваемой игрушке вообще и приступать к работе. Там у них даже на обличье написано, что они задоволены жизнью, что у них все доброе, они несут позитив. Спасибо, спасибо. В общем, мне показалось схематично, как мы вырезаем. У нас должно получиться две зеркальные такие птички. Потом мы складываем их лицевой стороной внутрь и сшиваем, оставляя... Э, можно на животике у птички, можно вверху небольшой разрез не зашитый, для того, чтобы потом можно было наполнить. Для того, чтобы сделать крылышки птички, я предлагаю выбрать э, либо ткань компаньон, которая по цвету совпадает с основным э, фоном, Либо можно использовать контрастную ткань. Мы сегодня делаем таких спокойных птичек. У нас будет розовенькая, березок, цвет морской волны. У нас одна... уже да, ось... да. готова пташка. Остать их ну... будем створювати. Да, в общем, ми, так как у нас нет сейчас возможности шить, мы используем уже подпросроченный вариант я предлагаю. Я вам взять однако, чтоб показать да. якомога більше. Да. Ось така пташка у нас вийшла, коли ми все зшили, вивернули так, і да. наповнили холлофайбером. Да, можна наповнити холлофайбером, можна наповнити синтепоном. Вот, в магазинах ткани й фурнітури зараз ці матеріали продаються. Это. І зверху ми пришиваємо стрічку. Да. Сьогодні ми пришиваємо ленточку, а якщо пришити до пташки булавку, основу для броші. То эта птичка может служить и брошью, и можно приколоть на детскую сумочку, на летнюю просто сумку, либо даже если на, на одежду или сделать ее заколкой для волос. Теперь наши птичке нужно сделать крылышки. Крылышки у нас заготовлены, они выглядят как две капельки, то есть тоже ничего сложного, можно от руки нарисовать на листе и вырезать, сшить вручную. Вот здесь просто простой шов вперед иглой. Это же ручная так, работа, потому да. что мы хотим, чтобы у нас было видно, как мы Да, да. Специально я использовала контрастную нить, потому что мы как бы перышки обозначили схематично. Так, вот эти ваши пачки, да. Предлагаю тоже взять два контрастных крылышка. Вот у меня будут розовые. Десь ось если... так вона буде виглядати, так? Да, да. Uh, ну можна пришити, якщо птичка стороною буде, можна взагалі одно крила пришити, то з цієї сторони не буде. Якщо воно буде вісіти, то лучше ну, два крила можна пришити. Угу. Тоді потрібно вирівняти, щоб вони були рівненькі, так, Поперемо. за Желательно. Да, щоб пташка виглядала у нас да. гарно. вам Ми повинні шити так, щоб не було видно. шову, так? Ну, не обязательно, есть несколько вариантов, можно просто их пришить, да, так, чтобы не было видно э, шов, либо мы можем использовать пуговицы, тогда наши крылышки будут подвижны, угу. если мы крепим э, крылья пуговичками. Как мы сегодня будем работать? Ну, предлагаю вам, как вам проще, просто пришить, давайте вы просто пришьете, покажете какой, такой вариант, да, вот. Мы будем куда пташку, да, так? да. да. І я пришью пуговице для того, щоб показати, як вони можуть двигатися, далішими ті крили. Якщо наші крила не будуть рухатися, можна просто щоб замаскувати. Так цей шов пришити зверху пуговичку. Можна, да, пуговичку, можна бусинку. Це на твій да. випадок, якщо у когось щось не вийшло. Можна так, замаскувати. Так, да, завжди можна скрыть. Да, грехи. Вот, ну ви бачите, що нічого складного, ми пришиваємо, на закрепление. Крепление пуговичное ряшнувка. нитяное крепление. И за счет этого крылышки наши будут подвижны. Такой простой способ используется и в более крупных игрушках. Вот, мишки, слоники, зайчики и куклы. Если вот так пишите пуговички лапки или ручки, ножки, то они точно так же будут подвижны. Удобно очень для детей, потому что такую игрушку можно и постирать, и она не поржавеет, вот если в более сложных, там мишки Тедди используются уже шплинты для крепления, они металлические. ребенку, если эта игрушка предназначается ребенку, то очень удобно использовать такое крепление так, на пуговице. Саша, если мы шиемо без пуговицу, наши крыльца будут не пришиты мостом, так? Они да. будут также рухливы. Да, да. То есть, где там два-три разы продеть ниткой, и, и цех, достаточно, будет в принципе, да. да. Чи ж маємо слідкувати, щоб не дуже затягнути нашу пташку, щоб. Щоб форма да, щоб її було чим дишати. Комфортно. Всього, треба закріпити. Ми закріплюємо і отризуємо. Да. Так, якщо починаючи майстриня, така як я, потрібно ще пуговички пришити і замаскуватися. Можна, да. так. Я показую нашу птічку, то не окрили пришити пуговичками. И они двигаются. Вот такая простая птичка. Если шьете вы игрушку из однотонной ткани, то точно так же схематично точечками можно обозначить ей и глазки. Потом черной краской, кисточкой, либо даже субочисткой или маленькой палочкой просто с двух сторон поставить точечки. Мы используем ткань сегодня с рисунком, поэтому мы только подразумеваем, что глазки у нее есть. Все ж таки можно намалювати. Так? Можно да, нарисувати, так. да. Можно да, также нашу птичку, чтобы она была немножко наряднее. Мы можем завязать їй ленточку, либо вощенный шнурочек на шею. Можете свой тоже влетіла. Да, да. Можно использовать еще ну, разные формы декора, бубенчики, в зависимости от того. ну, кому предназначается игрушка, какая первоначальная вообще задумка. Так, атласна стричка досить таки важко завязывается. Да, я себе взяла попроще, вам выбрала посложнее. Давайте я вам помогу. Сарас. Сейчас. Все, наша пташка ей. Мае вот такий бантик. Да. Вот птичка практически готово, можно считать. И сегодня предлагаю наших маленьких птичек использовать для декора венка интерьерного. Венок я немножко подготовила заранее, но расскажу, что здесь ничего сложного. Можно использовать готовые, сейчас также они продаются, можно сделать самостоятельно. Как заработать самому расскажите? Венок просто из веток. Тонкие ветки, ива, либо лоза собирается, просто скручивается жгутом, и можно вот использовать нитки, можно использовать ну, веревку какую-то вот в тон, и немного только скрутить, чтобы он держал форму. Дальше мы декорируем на свое усмотрение. Я постаралась вот сделать так, чтобы венок соответствовал цветам наших птичек. Все зависит от задумки. Можно его вообще не красить и не покрывать никакими материалами, оставить его в таком виде, как он есть, он не испортится, ничего с ним не случится. Ну и либо покрасить, вот, в зависимости от задумки, опять же, там красный, зеленый, синий и декорируем а кружевом. Точно так же использовалась здесь только натуральные материалы, то есть кружево, хлопок, лента, нитки только натуральный хлопок. А какие фарбы требуются, если мы хотим фарбовать? Это, конечно, гуашь или еще то лучше использовать акриловые краски, либо акриловый художественный грунт, вот он белый будет. Эти краски, они не токсичные, они не имеют запаха, и, на пальчики они будет. не будут браться, да, при высыхании они не будут браться на руки, да. Ну, не, не испачкают потом стену, да, или одариваемого не испачкают. Мы можем к веночку привязать наших птичек, у нас вот так будут символизировать, может быть, там, семью, вот, мир, спокойствие. Так самое у родини, так? Да, Наши в семье, стажки, да. Так? Их будет три. Да, можно три, родины. можно две, да, вот как. Так, тут мы их пуджак привязываем, да. а наша фантазия. Прицепала. Да, да, да. Вот. А Давайте вставлю таптичку присъдіння. Вони можуть смотри друг на друга чуть вище, чуть ниже. Що ми ще можемо зробити? Які ідеї у вас є? Ось такий ми зробили віночок? Можна до якогось свята декорувати, так? Так, да, можна в праздник, так, празднику. можно вот тематически, там, если на свадьбу, либо вот национальных каких-то цветах тоже можно сделать. Это в зависимости, вот птица, она олицетворяет не только человеческую душу, да, но и полет мысли, и спокойствие, какую-то безмятежность, и родительские, наверное, вот отношения да, к детям. Поэтому в зависимости от ну, идей первоначальной, наша композиция будет нести смысловую нагрузку. Так как у нас вот мы так, Пытаемся делать, так, да, еще семью. Да, можно сделать третью, семью. Да, можно сделать третью. Сейчас так. сделаем семью. Еще сделала заготовку маленький домик. Он тоже вот очень простой. Э, из ткани двух цветов. Квадрат и треугольная крыша. То есть даже ребенок его может сделать. И мы здесь также присоединим домик. Так, как то эти пташки живут, так? Або да. Летят. Да. да. Цей будиночек... Бо справді, якщо це буде символ родинного затишку, то мають бути не лише пташки, але й їх будиночок. Так. Да. Ну, а віночок, мабуть, буде у нас символізувати гніздо. Остання пташка, ми можемо її повісити трошечки да, нижче. Да. Чи нам треба фіксувати на віночку? Що ж, зависить тут і Ми можемо ніяк не фіксувати, просто прив'язати лентами. Можемо зробити функціональну, многофункціональну птичку і... Пришить к ней основу для броши. Тогда, если у нас на венке точно так же есть текстильная лента, мы прикалываем просто птичку. А в случае необходимости мы можем снять и использовать ее там, для сумочки, для другого декора. Вот. Также у нас есть, если мы уже вот декорируем венок материалами, сделанными своими руками. Да, можно использовать вязаные вот цветочки, тоже в тон тоже просто их привязываем. Либо можно не привязывать, а на термоклей приклеить с помощью клеевой пистолета. Это уже элементы вязания. Да, Для конечно. тех, кто умеет вязать, они могут оформить веночек вот так. Да. На самом деле точно так же. Все зависит от идеи. Если венок создается, допустим, в летних цветах, мы можем использовать Фрукти, да, далі висушений маленькі яблучки, грушки розово, що можна. Ось так наш віночок, який, в якому було видно, що він створений з натуральних компонентів, він перетвориться ось такий гарний, так декоративний, в якому дуже багато елементів. Лише важливо лише включити фантазію. Да. І все, да. все в нас буде. Добре, так и все вдастся. Да. Если венок создает, допустим, ребенок, который не умеет вязать, он может просто вырезать даже из бумаги, там, цветочки или какие-то ну, элементы, как подскажет фантазия. Ну, вот, в общем, как-то так у нас одна птичка очень подвижная получилась. Так, а когда мы повесим веночек, то у пташка зафиксуется и вода. Вела... Да, так да, выглядит будет выглядеть достаточно добро. Да, да. Ну, вот в зависимости от цветовой гаммы, можно повесить вот в спальне, наверное, да, с такими спокойными цветами. Либо можно на кухне, если вот создан под цвет интерьера. Ну, либо если на подарок, то нужно учитывать, наверное, предпочтения цветовые человека, которому будем дарить. Ось така не гарна не композиція вийшло. вийшла. Це для починаючих, для тих, да. хто щойно взявся робити викрій, переводити їх на тканину і шити. Да. Але у вас є такі більш складні іграшки. Ось, наприклад, ось такі гарні слоненята, так угу. вони сидять, Спасибо. і що варто зауважити, в них рухливі ніжки вони у вас всі рухаються? Так. Да. Розкажіть, скільки, наприклад, ось таке слонення, скільки ви затратили часу, як зробити його таким пухнастеньким? Для того, щоб він був такий немножко пушистий, ми використовуємо плюш, либо іскусний мех, але потрібно, щоб були тільки не дуже длинні ворсинки. Матеріали зараз продаються спеціально для ігрушок, либо просто в магазинах ткані можна приобрести іскусний мех і пробувати шить. Ну, вот опять же, надо учитывать. Если игрушка интерьерная, то только зависит от ваших предпочтений. Если предполагается, что будет играть ней ребёнок, то лучше, чтобы ворсинки были маленькие и небольшие. Вы сами творюте саме дизайн іграшки, її вираз обличчя, те, як вона буде виглядати, так? Самі, да. да. Дизайн, наверное, да? Хто надихає на так на такі чудові речі? Наверное, близькі люди, подорожі, сказки детские. Чья улюбленная игрушка? Серед сегодня принесли до нас? Ну вот сейчас, наверное, вот слони, который маленький стоит вот рядом с вами. Ну и зайчик, которого я пыталась сделать зайчика похожего на героя сказок английской писательницы Беатрис Поттер, это Питер Пуш. Вот, мы читаем с ребенком ее сказки, ну и пыталась вот сделать похожего Питера Пуша. Дитина замовляє іграшки, так? Ну, іноді так. Іноді, да. ну, дивно було, вони справді такі, як у касці, виглядають Спасибо. чудово. І до речі, ви майстриня на всі руки. Я бачу, тут і елементи і в'язані, і ш'єте їм одяг. У кожного є свій гардероб. Ну розноразів в гардеробі нет, але ми стараюся підбирать да, наряд, щоб. Оні, ну, були, конечно, одягнені, тому що і дітям, наверное, так цікавіше і приємніше брати в руки і грати, коли іграшка от повністю готова. Що до очей, що коли ви до нас приходили ще перший раз, то ви приносили ляльки, в яких були дивно намальовані очі. Зараз одна лялька у нас є, в неї очі справді як живі, у інших іграшок вже трошечки інші. Як ви вибираєте, для якої іграшки які очі зробити, адже вважають, що очі це душа. Ну, опять же зависит от используемого материала. Для изготовления кукол я использую хлопок натуральный, поэтому это позволяет произвести и роспись лица, то есть он тоже предварительно грунтуется. И дальше акриловыми красками, красками по ткани можно произвести роспись, нарисовать глазки кукле. Если игрушка вот зайчик или слоник или мишка, ткань ворсистая и нарисовать на ней уже невозможно. Можно ее тонировать, можно изобразить ну, брови или вот тень на мордочке, наверное. А нарисовать глазки невозможно, поэтому использую либо бусинки тоже из натурального камня, стараюсь, либо специальные стеклянные глазки, которые используются уже для мишек Тедди. Это глазки на петле, у них специальное крепление. Совостики, как на зайчику, да? да. да? Вы не справді, як справжні? Да. да, вот в зависимости от материалов и ну, от ткани, из которой изготавливается игрушка, уже и все остальные материалы подбираются. И еще одна ваша такая многогранна праця, ще у вас у нас есть декупаж. Якщо ви маєте, шановні глядачі, якісь такі кубики вашої дитини, які, можливо, витерлись, можливо, щось з ними трапилось, у вас є нагода зробити саме ось таку красу. Да. Саша, розкажіть, як це, мабуть, не дуже складно. Ні, це якраз дуже просто. От ми використовуємо для декупажа розпространену техніка, ми використовуємо прості ну, салфетки з рисунком. Підбираємо, знову ж, рисунок вот для маленьких кубиків, щоб він був мелкий рисунок. Оно желательно детальный и э, в зависимости от э, задумки используем буквы. В данном случае э, буквы просто распечатала на принтере на обычной бумаге, вырезала, тонировала бумагу раствором кофе и корицы и э, приклеивала уже э, клеем для декупажа. Если нет клея для декупажа, можно использовать клей ПВА разведенный водой, то есть в домашних условиях можно сделать. Та вирізати серветки і приклеїти да. звичайним клемпом да, да, і все вийде. Так. Да. А ви використовували з якого матеріалу? Дерев'яні, дерев да. так? Тобто натуральний матеріал, так, ось да, така культи ідея культи. ще нашим глядачам. Саша, дуже дякую, що ви нам розказали сьогодні не лише. Проте, так що ми робили про той виріб, а ще й про свої роботи. Приходьте на ще. Дуже вам дякую. Глядачам дякую, що були з нами. Нагадаю, сьогодні у студії була майстриня Олександра Бородіна. Проте не перемикайтеся. Зараз цікавий сюжет, де буде, де справжній кухар буде виготовляти солодощі. А ми прощаємося з вами до наступного часу поради. Здравствуйте. сегодня мы приготовим с вами очень потрясающее блюдо. Оно называется сандеш. Это сладкие шарики, которые готовят традиционно в Индии. Поэтому я выгляжу как индуска. Я в индийском саре, на мне индийские украшения. Для того, чтобы добавить пикантности в это блюдо, я готовлю его вот в таком вот убранстве. Для его приготовления нам нужно панир, фрукты, кокосовая стружка и сахар. Для того, чтобы начать готовить сладкие шарики, которые называются сандеш, мы кусочек панира разделяем на две части. Одну из частей мы натираем на терочку, второй кусочек панира мы натираем в миску, которая будет побольше в объеме, для того, чтобы всю массу, которая у нас получится, потом можно было здесь смешать. Эту часть панира мы оставим и займемся нашим первой частью панира. В эту часть панира мы добавляем сахар. Сахар мы добавляем э, на одну вторую пропорции к паниру. Всю эту массу мы мешаем. В это время у нас разогрелась сковородка. И эту часть мы выкладываем на горячую сковородку выкладываем помет на горячую сковородку и помешиваем, чтобы он не подгорел. Это нужно делать побыстрее. 4 минуты, и этого достаточно для того, чтобы растопить панир. Все это смешиваем в общую миску и размешиваем. Индийская кухня, она весьма простая, и использование рук в приготовлении для них весьма обычное явление. Пока масса для пирожного сандэш стоит в холодильнике, мы подготовим начинку для пирожного. Для этого мы берем яблочко, избавляем его от шкурочки и нарезаем небольшими кусочками. Для пирожных сандеш можно использовать кусочки банана. И вообще для приготовления пирожного сандеш можно использовать любые фрукты, которые вам нравятся. Для того, чтобы добавить пикантности в наши пирожные, мы снимем цедру с апельсина. Почти сняли. Наша масса должна быть уже готова. В общую массу, которая застыла в холодильнике, стала мягкой, податливой для лепки. Размешали. И пробуем совсем понемножку из массы, которая у нас получилась, катать шарики. Мы его опускаем в кокосовую стружку и складываем на поднос. Следующий а в следующий мы попро попробуем положить кусочек яблочка и катать. Вот такие вот шаки. Пустаем кокосовую стружку. Пирожное снгш по виду напоминает Рафаэла. Это такие вот красивые шарики. Они готовы и можно их поставить в холодильник для того, чтобы они были более твердые. Приятного аппетита!